Здесь все происходит, как в Чарли шоколадная фабрика. Здесь еда подается по спиралькам, здесь такие творятся чудеса. И работают, вот так отъезжает еда, здесь работают настоящие волшебники. Она движется по таким вот трубам. Эти трубы продвигаются дальше, дальше, дальше. Каждому столику, каждому заказу поступает, вот поехало чье-то блюдо, поехал чей-то заказ. Как здорово здесь все устроено, как в настоящей лаборатории. Ух ты! Вон чье-то меню скатилось по спиральке. Сейчас мы, ой, чье-то уже готовое блюдо. Вот оно едет, едет, едет и попадает гостям на стол. Вау! А сейчас мы постараемся дождаться заказа, который прокрутится именно здесь. И вот он едет. Он едет по спиральке, по спиральке, по спиральке вниз. Супер! У-ху! Вот это скорость! Вот это сервис! Мы сейчас и попадает на самый нижний стол. Супер! Все детки, ни один ребенок отсюда не уйдет голодным. Мы сделали заказ. Мы с нетерпением ждем наших блюд вкусненьких. Сейчас вы увидите настоящие чудеса. Итак, мы ждем чудес. Я снимаю. Где наша еда? Я проследила, откуда прилетает еда. Вон, она прилетает с потолка. По этой спиральке она приедет к нам. Здорово. Ярик, ну-ка скажите. Раз, два, три, еда, приходи. Раз, два, три, еда. Приходи. Так, итак. Вот едет к нам. Нет, не к нам. Едет, что-то едет к нам. О, наша. Наша? Нет, это не наше, это пиво чье-то. Это чье-то пиво. Мы такого не заказывали. Мы такого не едим. Кается. Вот. Ой, это точно приехала к нам. Что же это такое? Наверное, это какой-то сок. Какой-то сок нам приготовил какой-то добрый волшебник. Ну-ка, папа, открывай его. Давай, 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 давай. Вот так еда попадает на стол. Опа! Вау! Ярик, ждем следующую порцию. Папа, Ярик. Вот. Номер 3. Вот он. Номер 3, это наш заказ. Давайте, открываем. Номер 3 нам, да, нам ждет. Ух ты! Вот это красота! Да? Наверняка это что-то очень вкусненькое. Ой, и вода наша. Еще все наши блюда к нам приехали. Пока папа их распаковывал, к нам все прилетело. Все наши заказики. Ярик, что же это? Вау! Давай. И картошечка. Класс. Вообще супер. Ждем дальше. Крутись, крутись, волшебная машинка. И принеси нам чего-нибудь вкусненького. Нам приехала еда. Вот она еще. Да. Давайте посмотрим, что нам приехало. Картошечка с котлетками, бургер, картошечка фри, чаек. Класс. И все это приехало к нам из волшебной лаборатории. Ярик. Здорово! Будем пробовать.